Спасибо за вчерашний комментарий одному из пользователей. Спасибо тебе огромное за поздравления. И всех-всех девушек еще раз поздравляю с 8 марта, потому что сегодня этот день. А мы начинаем асмр. Пишите названия, которые вы мне можете предложить, чтобы я в них поиграла. Например, там Котанга, да. Там, например, игра Топ-2, Товаровый Хелл. Короче, пишите любое название вашей любимой игры, и я в нее обязательно поиграю. И давайте наберем к концу весны, ну как к концу марта, можно сказать, 200 подписчиков. Я буду очень рада. Я просто в шоке, что я так хорошо прохожу на телефоне. Так, сюда нельзя. Паркур для меня это слишком легкая карта. Я прохожу Товаровый Хелл. Всегда это моя любимая игра. Еще рано играть. Если вы пишите об этом в комментариях, то, конечно же, я сыграю. Если вы спросите, сколько я лет играю в Roblox, я начала играть в начале 2017 года. Уже 3 года. Даже 4 уже скоро. Ой, а да, уже 4 года получается. Примерно. Даже больше уже. Скоро юбилей, через год. Ой, ой, случайно не нажалась кнопка прыжка. Для меня это рекорд, что я так хорошо прохожу.
Простите, пожалуйста, я просто бывает задыхаюсь. У меня горло начинает болеть, когда я много шепотом говорю. Так что привыкайте.